Всем привет! Это у меня рубрика будет «Игры 90-х». Итак, мы убрались подальше от города, потому что ту шалость, которую я делал в детстве, лучше все-таки сегодня сделать подальше от города. Но мы, конечно, делали возле себя, там на кварталах, поза гаражами. Все помнят вот такие же зажигалочки. Тогда, помню, не по 50 копеек были. Из которых написано даже выше 50 градусов не нагревать. Я думаю, и ты это делал, и твой сосед это делал. Все, кому уже так под 30, я думаю, 25 лет это все делали, в 90-х. Я думаю, и современное поколение тоже этим занимается. Да, взрывали зажигалки. Но поэтому предупреждаю, не вздумайте повторять за мной. Но еще был такой прикол, помню, ходили на Смиф, что если пустую взрывать, то она не так взрывается, вообще не взрывается, а полная взрывается лучше. Ну, посмотрим. Я сразу взял две зажигалки. Одна у меня уже почти закончилась, вторая вот полная новая. Шалим, как в детстве. Это мой любимый вид костра. Не знаю, как он называется точно. Я называю его кродой, мини-кродой или избушкой. И сделали мы это как-то так. Крутяк. А теперь еще одну, которая почти пустая. Не пустая полностью, а почти. Уже крикет. Так, Джинка, готовься к побегу с Шоушенка. Вот так вот. Лажа. Я ее вытащил. Блин. Но так не вздумайте повторять. Аллах Акбар. Так, как я понял, пустой крикет не взрывается.